да, замуровано, скажем так. Это единственное, что сделано, потому что там в 95-97 году были очень крупные пожары, и, соответственно, только в 2015 году все это пришло в Владимиро-Судский музей, да, в хозяйственное управление. Здесь даже проектно-сметная документация несколько миллионов стоит. Поэтому говорить о том, чтобы что-то делать внутри, конечно, это очень сложно. Ну, денег, да, надо. А вы откуда к нам приехали? Москва. Вы в пропуск попали или просто так попали? Да нет, мы в Владимирске просто живем в Подмосковье. И я по работе раньше ездил сюда 100 раз и не знал про этот замок. Вот мы тоже сегодня обсуждали, тоже женщина приезжала. Я говорю, тоже, даже в Владимирской области не все знают. Нет, я тут вот буквально вот этот заводик тут стоит на окраине. В него ездил по работе. Ну а так еще, конечно, на территории усадьбы можно много что посмотреть, то есть бесплатно походить. У нас есть хозяйственный двор, то есть лодочный павильон, барский пруд, у нас есть прекрасная домовая церковь, там вот чуть поглубже парк. Но мы сейчас с вами дойдем до лодочного павильона, я вам обязательно покажу, да, где это все располагается, может быть, туда сходите. Я читал за него, что он там уже столько было дорогущей мебели, все. Да. Здесь вообще до 1976 года располагалось в самом замке техникум Муромцевский. Здесь? Да, прям в самом замке. Нет, во время революции выперли, здесь очень много было, отрывали прямо. Выперли, но тем не менее все равно, что-то сохранилось. После революции... Так основные разрушения-то уже после 76 года? Нету, пожары. Основное разрушение это пожар 95-97. А вот видно, это уже современным кирпичом пытались. Ой, я не видел. Но это уже вот свежая кладка, да?